28-го мы ездили же, да, по-моему, на Святой Источник. Машину давал и организовывал депутат Законодательного собрания города Новосибирска Андреев Алексей Алексеевич. Это не первая наша поездка уже. Мы постоянно составляем план работы на год и как раз включаем туда различные поездки. В этом году было по сравнению с предыдущими намного больше жителей. И, между прочим, вместе с детьми. Раньше детей не брали, в этом году с детьми. Вот эта поездка в этом году была организована очень хорошо. Поехало много людей. Алексей Алексеевич дал целых 4 автобуса. Но в этом году мне очень понравилось, потому что было очень организованно, очень так сплоченно. Люди, приехав туда, не разбежались, все как-то все организованно, сходили группами в церковь, с группами в музей. Ну и тем более многие же не знали, что там храм сейчас действует, музей храма. Все были в восторге, конечно. Вот. И купались, купели. Так довольна этим. Я что поехала на Источник. Пообщалась с людьми, увидела людей, сама побыла там. Мне внимание большое уделяли ваши мальчишки и Елена Викторовна. Спасибо вам за все. У нас вошло, как в традицию, уже каждый год мы отправляем своих людей на Святой Источник. Нынче мы отправили 70 человек. Все люди очень довольные, накупались, набрали воды, позагорали и передавали слова благодарности. Спасибо огромное. Ясный солнце свет, ты бойцу не пограничим, а Катюше передай привет.